Во-первых, помешало, проиграли мы первую половину. Проиграли подбор в первой половине. Слабый был процент у нас трехочковых. Вот. Четвертая четверти. Забили трехочковые. Выиграли подбор. Вот. В овертайм это такая дело что... Произошла беда, как говорится, в конце игры. Все, что я хотел Очень сказать. красиво, я вас скажу. А что вот, почему и тренеру пришлось выходить на площадку в сегодняшнем матче, что там у Мусиенко? Ну, у нас да, маленькая ротация, плюс Мусиенко получил драму в Южном. И хотелось помочь чем-то нашей команде. Поэтому пришлось выйти. Mm -hmm. Хорошо, спасибо. Хотел бы еще поблагодарить наших болельщиков. У нас, у нас самое лучшее в Украине. Всегда нас звоните вперед. Вы у нас шестое. Также хотел бы поблагодарить наших ребят с команды. Несмотря на трудное положение в нашей команде, мы боремся в каждой игре. Где-то что-то получалось, где-то что-то нет. Но руки мы никогда не опускали. Всегда Скажи, Максим. Мы... Кто-нибудь из помощников главного тренера с тобой мог бы посоперничать на площадке? Как ты считаешь? Да, надо организовать такой конкурс. Ну, мы мы будем бороться. Мы хотели подарить нашим болельщикам праздник, потому что, как Максим сказал, они у нас самые лучшие в Украине. И мы им благодарны за поддержку своей игрой. Может быть, не все сначала получалось, но тем не менее мы с минус 18 смогли вернуться в игру. Показали характер и были в шаге от победы. минуты, как я обычно говорю, это лотерея. Но, как бы, считаю, что мы делали абсолютно все правильно. И Галенко, Миша, тоже не ошибся, выбрал правильное решение в последний момент. То, что произошло, там уже это... Надо смотреть, разбираться. Хочу сказать, что это не самый худший наш сезон, потому что на фоне финансовой нестабильности я считаю, что команда продемонстрировала отличный результат. Мы попали в плей-офф седьмого места, дали бой лидеру чемпионата. Вот. Ну и мои слова благодарности всем, кто поддерживал нашу команду, как финансово, так и морально. Всем Болельщикам еще раз спасибо огромное, нашим игрокам, которые сражались в этих нелегких условиях. Надеюсь, что у этой команды есть будущее. Потому что действительно мы демонстрировали хороший баскетбол. И несмотря на усилия соперников, мы наверное, лучше всех в чемпионате возвращались в игру. Там игра с Днепропетровском, с Запорожьем. Здесь домашние. И вот сегодняшняя с химиком. you uh, for me. No, James, uh, how do you like uh, Ukrainian basketball and uh, in Nikolaev? Um, it's, it's been good. I've, I've enjoyed playing playing here this year in uh, Nikolaev. Very good atmosphere. One of the best atmospheres mm. in, in Ukraine, so it's, it's fun to play here with the energy of the fans. Uh, was it your own decision to, to throw the last uh, balls uh, to the basket, or uh, it, it was, was a, the situation which dictated? It the was decision? a coach called to play for pick and roll for me to make decisions. So. делать uh -huh. uh -huh. вот все так чтобы потом не жалеть uh -huh. поэтому естественно как можно жалеть а вот скажите вот такой вот такой ну, такая концовка ну скажем так неудачная вот в четвертом периоде для вас это как бы урок на будущее или же наоборот расстройство что вот что-то там в команде не получа не получилось. Вот насколько вы можете изменить из этого. Да, да, я вы знаете, из, из любой игры, неважно это выигранная игра или проигранная игра, всегда мы делаем анализ, и всегда это урок, и умные люди, да, умные игроки, тренера, все стараются учиться на чужих ошибках, если, mm -hmm. если иногда это не получается, то, естественно, ты учишься на своих, mm -hmm. по поводу игры, короткий комментарий, мы прекрасно начали игру, договорились, была хорошая энергия, эмоции, все, и мы выигрывали, да, 52-36, там, плюс 16, и в развалке говорили о том, что не должно быть расслабления, но э, даже третью четверть, да, если мы посмотрим, мы проиграли два очка и выигрывали 14 очков, и в этот момент, я думаю, что ребята немножко, может быть, расслабились, как бы, да, и следующий момент, это который вообще... Э, обо всей серии, да, если говорить, и вообще мы с Николаевым сыграли в этом году больше всего игр, потому что мы еще играли с ними кубок, да. И Николаев такая команда, которая сейчас играет ну, достаточно простой баскетбол, да, не понимают, что, возможно, они не имеют они, например, того ресурса, чтобы играть позиционный баскетбол, да, с нами. И они естественно прибегают, стараются сыграть очень быстро, и если кто-то свободен, сразу с первого паса попасть. И все игры, которые мы готовились в этом сезоне к Николаеву, задача была номер один это остановить транзишн их Transition Offense и, и Transition 3, да, и говорили о тех игроках, которые, типа Алексея Нуфриева, да, который очень хороший мой э, товарищ, да, и очень хороший игрок, говорили о нем, говорили о, о Иванове, да, что этим людям ни в коем случае нельзя позволить почувствовать игру. Поэтому, когда ты даешь почувствовать игру, а тем более э, люди, когда играют, знаете, без э, абсолютно нагрузки, психологически. Потому что они понимают, ну, проиграем мы химику 50, да, как это было в последней игре э, чемпионата. Ну, будет 50, нас типа, никто не пожурит. А дадим бой, ну, молодцы. Да. И действительно, они последние четверти очень хорошо сыграли, э, завели нас в эту концовку тяжелую. Вот. Ну, я благодарен всем ребятам, э, сражались, бились, э, играли до конца и выиграли эту игру абсолютно заслуженно, я считаю. Скажите, пожалуйста, вот после домашней победы yes. и вот после того, как вы сегодня ввели в первой половине, вы ожидали такого сопротивления от Николая? Безусловно, я же говорю, Даша, получается, Николай такая команда, которая, такой стиль команды, да, вот, например, как мы играли в Лиге Чемпионов Катая, да, финская, Это такой стиль команды, которая, например, может за две минуты, за две с половиной минуты переломать ход игры в свои руки. Да, вот вы вспомните, даже если мы возьмем сегодняшнюю игру, это была, по-моему, вторая четверть, когда мы уже выигрывали, и потом две нелепые потери, и сразу сокращают, забивают транзишн Тритонченко, из-под из кольца забивает Галенко, и еще я беру тайм-аут, то есть сразу 7-0, буквально, то есть это меньше минут, 7-0. Николай такая команда, которая выигрывает и э, даже 20 очков, ты не можешь э, расслабляться ни в коем случае. То есть не, не можешь себе позволить. Ты должен играть и держать правила и быть сфокусированным до конца. То, что нам не, не получилось. Выигрывали плюс 14, да, и сейчас уже подумали ребята, что все-таки дело сделано, сейчас э, Николаев сдался. Но ну, опять же скажу, что очень большие слова благодарности как нашим фанатам, так и вашим фанатам. Да, я еще здесь игроком играл. В этом зале атмосфера здесь потрясающая, да, то есть очень хорошо вас болеют, поддерживают команду, и я желаю только вашей команде всего самого хорошего и хорошего сезона в следующем году. Скажите, пожалуйста, вот такой вопрос еще. А насколько вы считаете это оправданным, справедливым, когда команды, которые вот в турнире выше то есть лидеры mm -hmm. мы поставили вот бороться с командами по насколько это вот оправданно? Ну конечно оправдано. мы же играем весь сезон для того, чтобы занять это место повыше, ну то есть это нормально, конечно.